Типи руйнуються, коли йдеться про генію. Альберт Ейнштейн не розмовляв майже до 9,5 років, і батьки вважали його розумово відсталим. А великий фізик Нільс Бор був також спортсменом, боротарем збірної Данії з футболом. А Фердинанд Демара, звичайно, не був генієм, а був великим самозванцем. Він не закінчив навіть. Середньої школи проте працював інженером, заступником шерифа, начальником в'язниці, педагогом, адвокатом, доктором психології. А коли наймався на роботу, підробляв документи, тому що Демара не шукав матеріальну вигоду. Він шукав себе. Я хочу на острів Баунті. Куди ти ще хочеш? Дивиться цю рекламу. Не дивіться рекламу взагалі, люди, бо архипелаг Баунти це субантарктичні острови. Там холодно, Аліно. А все через те, що люди інформацію беруть з кіно, телебачення та реклами інтернету. А треба класику читати. Наприклад, в романі Мері Шеллі Франкенштейн або сучасний прометей не описано, як саме Франкенштейн оживляє чудовисько. А сценарист додав сцену а, про а, блискавку та електричний струм після виходу, після виходу фільму у 1931 році а, на екрани цей метод. Електричним струмом почали використовувати усіх екранізаціях Франкенштейна. Але ж це творча інтерпретація, а не брехня. Ну, треба знати межу, а вона тонка. Тобто будьте обережними. А тепер у нас сюрприз. До нас завітала співачка, яка представлятиме Україну на Євробаченні 2010. Отже, крекс. Пекс. Пекс! Вау! спевать а, в пятом классе школы я решила пойти на хор ну чтобы все детки это делают все детки просто вот ходят на хор кто на танцы кто на хор а то а первый свидань помнишь ты пришла на хор там все стоять в может нудно нудно нет я не помню этого момента вот ты кажешь, что все дети хотят на хор, мне не знаешь, что нет, не, что, никто с не то, что не хочет хотят, на хор. но родители стараются детей куда-то, давать. там кого-то больше уклон на рисование сделать, кому-то больше уклона на пение, кому-то уклона на танцы. А скажи мне, не первое твое кохание, сколько тебе рокив, его но сердце? Не помню, сколько лет было где-то в классе седьмом, наверное, ну примерно. Так, ну ну. Это был старшеклассник, он, кстати, танцор. Wow. вот. Ты в твоем балете? Нет, он совершенно другими танцами занимается. Вот, это, это не счастливое было. счастливое была. Это даже я бы не назвала, что это вот любовь, потому что любовь это чувство взаимное, поэтому э, я любила его так платонически, можно сказать, да, на расстоянии. А винты. Он, а, он меня не замечал, потому что я была маленькая, скромная, я всегда пряталась, боялась. Не скажу. У меня семья большая, у меня две сестры. Я к тебе жилась, я уявляю, как тебе жилось с двумя старшими братами. Они тебе... Ах, да, мучили. Э, мучили, потому что они ходили, занимались карате э, всякими борьбами и я, естественно, была мишенью, то есть они на мне тренировались. И, понятно, родители, уходя на работу, там, Саша, Руслан, помойте посуду, уберите. И, Лё, ну, пожалуйста, дайте конфетку, да, мы там, а я же маленькая, да, тун -тун -тун. все пошла, сделала, ну, все, завтра я тебе жвачку или конфетку принесу. Я как бы уже на завтра, я уже забыла, и, и так изо дня в день все происходило. А ну, спортом, вот, скажи, любишь заниматься? Я люблю спорт, Люблю бадминтон, страшно. Э, люблю зарядки делать, но э, что касается, я купила себе арбитрек. Это очень скучно. <реш> это невыносимо просто сколько-то. кто -то ты бы нашим глядачам, тинейджерам? Нормальную этим. зарядку делать просто. Выделять Человек. на это хотя бы полчаса и активненько, очень активненько. Ты хоть что-то делаешь, а тут стоишь... Вот это Можно даже вот... с собакой погулять. Когда я жила в Запорожье, у меня была собака, немецкая овчарка, Альфа ее звали. Uh -huh. И есть такой у нас там в военном городке солдатский стадион, потому что это военный городок. Вот там очень много военных частей, казарм, и там есть солдатский стадион, а. где мы с моей Альфочкой гуляли каждое утро. Там в полседьмого я просыпалась, мы шли на прогулочку, там брусья, там же мы бегали вместе с ней. А сейчас у меня есть кошка, кошка? порода шиншила. Мы на кот. Чудесно. <laughs> я ничего не могу, я тут ех... Порода шиншила, но да. она больше похожа на сову, чем на кошку, конечно. Она такого белого цвета, дымчатая чуть-чуть. И огромные зеленые глаза. Сова такая, хочется сразу сделать. я голодный. люблю больше всего кушать? Так, ты же не а, зараз... Я люблю молочный пудинг, его в принципе в Киеве нигде почему-то не делают, не продают. Я уже как не зайду в кафе, в ресторан, нигде нет. Я в шоке. Люди, шанувальники, спевашки <с Алеши, будете приходить на концерт, никаких мягких игрушек. Пудинг! Молочный пудинг! И можешь нам заспевать что-то свое, будь ласка? Хорошо. Песня Sweet People для вас. The message is so true. The end is really near. All these feelings take me down. It stills the things so dear. С вами были Алина, Женя и співачка Алеша, которая будет представлять Нашу страну на Євробачення 2010.